Геннадий, висковослужбовец Збройних сил Украины. Был неожиданный артобстрел, предположительно миномет 120, судя по воронке, направлению взрыва прилетел с направления поселка Крутой Балки. Таких воронок у нас еще в округе 5 штук. Слава Богу, личный состав не пострадал. Но вот такое у нас вот перемирие. Ну, сейчас я могу вам провести в поселок, посмотреть на дачный поселок. Там у нас уже около шести домов, которые в щен сгорели. Остались одни руины, развалины. Это, представляете, мирные жители потом вернутся в свои дачные поселки, дома и найдут здесь полную разруху. Я так думаю, что все про тв потом будут рассказывать, что это вот опять-таки укропы разбили. Хотя мы здесь стоим, наоборот, стараемся оберегать. Дома целые, нетронутые. В основном это обстреливают нас. Сейчас наблюдается движение навстречу к нам, выходят по зеленкам, окапываются, все больше углубляются и закапываются по сравнению как с зимой. Раньше было у нас расстояние между нами полтора-два километра, сейчас уже в некоторых местах до 500 метров. Наша задача стоять, угрызаться в землю, не шагу назад. <решили> нам здесь не рады. Прямо сюда. Здание загорелось, Далі позаду мене вже знаменита Донецька фільтрувальна станція. Вона належить до так званої сірої зони. Хоча ворог не повинен там знаходитися, але знахідки місцевих розвідників свідчать про те, що вони сюди все ж таки навідуються. Де їх пару попиток. Ну, зайти прям сюда у них не получилось. Их вовремя увидели наши бойцы, открыли огонь и они вернулись к себе. В основном бои начинаются под вечер, начинаются с прострелов. По возможности, когда нам разрешают, мы стреляем в ответ. Ну а потом начинаются уже более тяжелые. То есть начинают там СПГ, РПГ, все что. до нас може дотягнутися, вони починають этим використовувати. з їхньої стороны это если начинать с мелко калибрного то есть это томаты 12, 7, 14, 5. бывают с їхньої стороны работает ЗУшка, ПГ СПГ В основному це міномети 120 что -е, запрещено бывают прилетают играды на верхние позиции Yeah. Mm -hmm.